Тема сегодняшнего урока – количество теплоты, удельная теплоемкость вещества. Итак, что такое количество теплоты? Мы с вами говорили, что энергия передается от одних тел к другим, повышается внутренняя энергия тела, которая представляет собой сумму потенциальных и кинетических энергий хаотического движения всех молекул, из которых состоят тела. Так вот, что это за энергия? Эту энергию, которую тело получает или теряет при теплообмене, назовем количеством теплоты и обозначим буквой Q. Как и любая другая энергия, она измеряется, естественно, в джоулях. 1 джоуль напишем таким образом. Итак, что такое количество теплоты? Это энергия, которую тело получает или теряет при теплообмене. Теперь нам очень важно научиться определять это количество теплоты, которое одно тело может получать, другое, наоборот, отдает. Для того, чтобы найти количество теплоты, которое получает или теряет тело при теплообмене, введем вот такую величину, обозначим ее C буквой маленькой и назовем удельная теплоемкость вещества. Удельная. Что означает удельная? Это энергия, приходящаяся на единицу массы при изменении температуры на 1 градус Цельсия. Единицы измерения – джоуль на килограмм градус Цельсия. Или то же самое, если мы по шкале Кельвина будем считать, джоуль на килограмм Кельвин. Опять же, так как мы будем рассматривать изменение температуры или разность температур, а цена деления по шкале Цельсия и Кельвина одинаковы, поэтому принципиальной разницы нет, какую из этих обозначений мы с вами будем использовать. Итак, физический смысл удельной теплоемкости вещества. Удельная теплоемкость вещества показывает, какое количество теплоты нужно сообщить телу массой 1 килограмм при нагревании его на 1 градус Цельсия. Отсюда, так как это энергия, приходящаяся на единицу массы, и называют удельная теплоемкость вещества. Еще раз. Удельная теплоемкость вещества – это количество теплоты, которое получает тело массой 1 килограмм при нагревании его на 1 градус Цельсия. Можно привести пример. Например, удельная теплоемкость воды 4200 джоулей на килограмм градус Цельсия. Что это означает? Удельная теплоемкость воды равна 4200 джоулей на килограмм градус Цельсия. Это означает, что для нагревания 1 килограмма воды на 1 градус Цельсия нужно затратить 4200 джоулей энергии. Все это дается в табличных данных. Еще одна величина – это просто теплоемкость вещества. В некоторых задачах не дается ни масса, ни вещество, из которого состоит тело. Тогда вводится понятие теплоемкость вещества. Она обозначается С большое и равна С маленькое умножить на массу. Вот эту формулу целесообразно запомнить. Это просто теплоемкость. Не нужно путать удельная теплоемкость вещества и просто теплоемкость вещества, равная произведению удельной теплоемкости на массу. И единицы измерения С большое. Значит, у нас получается джоуль на градус Цельсия. Вот теперь формула. Так как удельная теплоемкость вещества показывает, какое количество теплоты нужно сообщить телу массой 1 килограмм при нагревании на 1 градус Цельсия. А если у нас не 1 килограмм, а какая-то другая масса, и нагреваем не на 1 градус Цельсия, а на большее. То есть для этого нужно вот эту величину умножить на массу и изменение температуры. Поэтому записываем формулу Q равно С умножить на m, здесь Т2 минус Т1. Где Т2 – это конечная температура, Т1 – начальная температура. Или это можно записать в некоторых задачах, это удобнее, когда вам нужно узнать изменение температуры, можно записывать вот так. С на m на дельта Т.
Вот. Учитывая теплоемкость вещества, эту формулу можно переписать так. С большое умножить Т2 минус Т1. Или то же самое С большое на дельта Т. Это в том случае, когда не дается, из какого вещества состоит тело, и не дается его масса. Но в этом случае в задачах дается просто теплоемкость вещества. Ну и еще одну величину можно записать, это калории. 1 калория равна 4,19 джоулей. Это не системные единицы измерения, иногда используются они. Или 1 калория приблизительно равна, но чаще всего 4,2 джоуля. Вот. В некоторых задачах дается несистемная единица измерения энергии, это калории. Вот. Ну, следует помнить, что 1, допустим, килокалория, при ставке, наверное, знаете, это 1000 калорий. 1000 калорий берется. Вот. Теперь возникает вопрос, а откуда же берется вот эта вот энергия? Так вот, мы знаем, что в большинстве случаев энергия, ну, мы говорили о совершении работы и теплопередачи, при теплопередаче. Каким образом это происходит или откуда берется энергия? В основном это сжигание топлива. Когда топливо, углеродосодержащие виды топлива сгорают, выделяется огромная энергия. Вообще горение – это, по сути дела, химическая реакция окисления. Что происходит при горении? Два атома кислорода соединяется с углеродом и образуется молекула углекислого газа. Ну, вот так покажем. Вот такой своеобразный чебурашка СО2. Вот. Это химическая формула углекислого газа, где С углерод, О это кислород. И выделяется достаточно большое количество энергии. Ну и покажем так, что выделяется некое количество теплоты. Вот. Это энергия сгорания топлива. Понятно, что различные виды топлива сгорают, при сгорании выделяет различное количество теплоты. Для этого вводится величина, обозначим его Q маленькая, назовем удельная теплота сгорания топлива. Тоже является табличными данными. Единица измерения – это джоуль разделить на килограмм. Джоуль разделить на килограмм. Физический смысл удельной теплоты сгорания топлива. Она показывает, какое количество теплоты выделяется при полном сгорании 1 килограмма топлива. 1 килограмма топлива. Например, удельная теплота сгорания сухих дров – это единичка умножить на 10 в 7 степени джоуль разделить на килограмм. Это означает, что при полном сгорании дров массой 1 килограмм выделится 1 умножить на 10 в 7 степени джоулей энергии. Отсюда и название удельное, то есть приходящееся на единицу массы. Тогда общее количество теплоты мы определим как произведение удельной теплоты сгорания на массу тела. Вот вам, пожалуйста, формула, которая определяет количество теплоты, выделяемое при сгорании топлива. Ну и следует помнить, что в этом случае закон сохранения энергии имеет место быть. Например, количество теплоты, которое выделяется при сгорании некоторого вида топлива, идет, скажем, на нагревание воды. Ну, пока мы говорили только о нагревании различных тел. Это Cm1, Т2 минус Т1. Вот. Это согласно закону сохранения энергии. Здесь учитывается, что вся энергия, которая выделяется при сгорании топлива, идет на нагревание того или иного тела. Ну, например, на нагревание воды. Но существуют случаи, когда у нас часть энергии рассеивается в окружающее пространство. Для этого, как и в 7 классе, вводим понятие
коэффициента полезного действия, КПД. Теперь смотрите. Полезная энергия делим на затраченную энергию. Что такое полезная энергия? Это энергия, которая выделяется, идет на нагревание того или иного тела. То есть СМ1, Т2 минус Т1. И разделить полная или затраченная энергия – это энергия, которая выделяется при сгорании топлива. Вот. Итак, смотрите, здесь выполняется в полном объеме закон сохранения энергии. Энергия, выделенная при сгорании топлива, идет на нагревание тела. Здесь мы учитываем рассеяние энергии, то есть вводим понятие КПД. Ну, естественно, здесь можно дописать, умножить на 100%.